ребят, идем на ферму, короче. Скажи всем привет. А сейчас вот там нету. Ну, сильно так не пахнет. Нет, опа! Дыма-то и нету. Почти. Пиздата, кстати, сегодня, да? А? Сегодня пиздата. Ну, блядь, не говори за солому вчера. Все равно воняет. Всем стоять, руки за спину. Чуть-чуть воняет, а ты даже дыма нет. Ну да, можно сказать. И воняет хоть хуй-то. Доска не вонять, воняет. Саид, ну как дела-то? Хорошо живется? Саид, хорошо живется? Скажи привет подписчикам. Подписчика. Ну как хочешь. Короче, такой костерок раскрыл. Давно ты это делаешь? А? Давно? Да, хули, я уже ставлю на 5 минут нахуй. Ой, пепел идет. Да похуй. На меня все. Будем качаться нахуй. Не пошел, да? Иван Купал что хотел. Саня, все, помнишь, костром нахуй прокатиться? Вот так. Мы тебя тут отхуярим, и я туда спустим. Ты получишь, что ли? Я в их бусах точно не прыгну. Ох, хорошо, а? Дайте из костра. Вот сегодня как-то хорошо, как-то. Ему бабушка разрешила, кстати, сжечь. Так что... Ему тоже. Да. Так она у тебя добрая. Ну, почти, я помню раньше. Что-то ко мне гулять пойдешь, когда еще были маленькие. Она едет на лясе. А ну нахуй быстро домой иди. Я так срался. Нет. Это наша история, ребят. Да. А я хочу хлебушку пожать. А, все-таки взял. Ой, хорошо, тепло. Чистый, Вот, чистый. мне вот эти видосы на... Слушай, Кирюх, ты ВК есть? Да. Ты меня найдешь, короче, потом, если что. Или я тебя найду. Кирилл Коул. Коля был. На. И такая фотка, я не помню даже какая фотка. Давно не заходил, да? Да я давно вообще не сходил. Да хуй там делать не ВК-то? Ну, если с телефона, вот компа нормально. Нет телефона. Ну, короче, ребят, давай попрощаемся, короче. Всем пока. Всем пока. Подписываемся С вами на был канал. Кирилл. Саня! Саня. И Леха, видать. Да, нормально, видать. Всем пока.